Всем здравствуйте! Волошин Максимилиан Александрович. Как и некий юноша в скитаниях без возврата, иду из края в край и от костра к костру, и я в каждой девушке предчувствую сестру, и между юношей ищу напрасно брата, щемящей радостью душа моя объята. Я верю в жизнь и в сон, и в правду, и в игру, и знаю, что приду к отцовскому шатру, где ждут меня мои, и где я жил когда-то. Бездомный долгий путь назначен мне судьбой, пускай другим он чужд, я не зову с собой. Я странник и поэт, мечтатель и прохожий. Любимая со мной, минувшего не жаль, а ты, что за плечом, со мною тайно схожий, несбыточной мечтой сильнее жги и жаль. Всем спасибо.